Привет, друзья! Сегодня природа вновь напоминает нам, что человек здесь не хозяин. Земля содрогается, штормы сметают все на своем пути. И кажется, что стихия только набирает обороты. Планета охвачена землетрясениями, ураганами, оползнями и наводнениями. Всего лишь за одни сутки произошла масса событий. И сегодня мы все это вам покажем. – 23 и 24 февраля северо-восточное побережье США и восточные провинции Канады оказались во власти сокрушительного зимнего шторма, который синоптики уже назвали историческим по интенсивности и масштабам разрушений. Пик стихии пришелся на понедельник, когда мощные снегопады, сопровождавшиеся ураганным ветром и ледяным дождем, практически парализовали жизнь в штатах Род-Айленд, Массачусетс и Нью-Джерси. Абсолютный рекорд по количеству выпавших осадков был зафиксирован в районе международного аэропорта Грин в Род-Айленде, где высота снежного покрова достигла невероятных 96 сантиметров, что стало максимальным показателем за всю историю наблюдений в этом регионе. В столице штата, городе Провиденс, выпало около 83 сантиметров снега, что позволило побить легендарный рекорд Великой метели 1978 года. Не менее сложная ситуация сложилась в мегаполисе Нью-Йорк. В Центральном парке зафиксировали почти 51 сантиметр снега, а прилегающий Лонг-Айленд оказался фактически погребен под массивными сугробами и снежными переметами. Тяжелый мокрый снег и шквалистый ветер привел к массовому падению деревьев и масштабному обрыву линий электропередачи. По состоянию на утро 24 февраля более 600 тысяч домов и предприятий остались без электричества, причем наиболее критическая ситуация сложилась в Массачусетсе и на полуострове Кейп-Код. Восстановление сетей там осложняется непроходимостью дорог. Из-за непогоды авиакомпании были вынуждены отменить более 5600 рейсов. Железнодорожное и автобусное сообщение во многих штатах было полностью приостановлено. Власти пострадавших регионов ввели экстренные меры, запретив использование личного автотранспорта, закрыли всех государственные школы и перевели муниципальные службы на круглосуточный режим работы. Зона предупреждения о метели растянулась на тысячи километров от Северной Каролины до штата Мэн, затронув также Атлантическое побережье Канады. Несмотря на то, что к середине дня 24 февраля снегопад начал постепенно ослабевать, последствия шторма века остаются крайне тяжелыми. Огромные массы снега и льда на дорогах требуют привлечения тяжелой инженерной техники и тысяч рабочих. При этом процесс расчистки и полного восстановления энергоснабжения, по оценкам властей пострадавших штатов, может занять несколько дней. Муниципальные службы Нью-Йорка и Бостона настоятельно рекомендуют жителям оставаться дома, чтобы не препятствовать работе снегоуборочной техники. – 23 и 24 февраля на острове Амбае, входящем в состав архипелага Вануату, зафиксирована резкая активизация одного из самых опасных щитовых вулканов региона – Манаро-Вуи. В связи с началом новой фазы извержения Департамент метеорологии и георисков Вануату официально повысил уровень вулканической опасности до 3-го из 5 возможных, что классифицируется как незначительное извержение, но подразумевает наличие серьезных рисков для прилегающих территорий. Текущая активность сосредоточена в кратерном озере Вуи, где наблюдаются интенсивные выбросы вулканических газов, пепла и формирование лавовых потоков. Над вершиной вулкана зафиксирован устойчивый шлейф пепла, который под воздействием преобладающих ветров смещается в юго-западном направлении, создавая угрозу затемнения и выпадения абразивных частиц в ряде прибрежных районов. В течение нескольких ночей из кратера доносится сильный ракочущий шум, а над вершиной горы наблюдается отчетливое ярко-красное свечение. Вблизи активных жерел внутри кальдеры зафиксированы лавовые фонтаны, свидетельствующие о подъеме свежей магмы к поверхности. На данный момент извержение носит исключительно локальный характер. Опасная зона строго ограничена радиусом 3 километров вокруг активного кратера, и прямая эвакуация населения всего острова пока не объявлена.
Специалисты предупреждают, что главной угрозой для жителей Амбая в ближайшие дни остается выпадение пепла и риск возникновения кислотных дождей. Подобные осадки способны нанести катастрофический ущерб сельскохозяйственным угодьям, уничтожить посевы корнеплодов и отравить открытые водоемы, которые являются единственным источником пресной воды для многих деревень. В случае изменения направления ветра зона поражения может расшириться, что потребует немедленного пересмотра планов безопасности. Мониторинг состояния вулкана ведется в круглосуточном режиме, а авиационным службам выдано предупреждение о необходимости обходить воздушное пространство над островом из-за наличия мелкодисперсной пыли, способной вывести из строя двигатели самолетов. 24 февраля несколько населенных пунктов на севере и юго-востоке Подмосковья оказались в фактической блокаде из-за последствий мощного циклона, оставившего после себя рекордные сугробы. Наиболее серьезная ситуация сложилась в деревне Арбузово Дмитровского городского округа, которая оказалась полностью отрезана от внешней транспортной сети. Единственная подъездная дорога к населенному пункту оказалась под толстым слоем снега. Местные жители сообщают, что глубина заносов сделала проезд физически невозможным. Ни кареты скорой помощи, ни пожарные расчеты не могут пробиться к домам через снежные баррикады. Аналогичный транспортный коллапс зафиксирован в Коломенском городском округе. Деревня Подберезники и село Воловичи также оказались изолированы от цивилизации. Здесь ситуация осложняется рельефом местности и сильным ветром, который сформировал на открытых участках дорог гигантские переметы высотой до 1,5 метров. Жители вынуждены самостоятельно протаптывать узкие тропы, чтобы добраться до ближайших функционирующих дорог. Однако полноценное автомобильное сообщение оказалось полностью прервано. – 24 февраля в акватории Индонезии произошло крушение крупного грузового парома, который буквально разломился пополам во время сильного шторма. Инцидент случился в Яванском море. Старое судно, техническое состояние которого давно вызывало опасения у экспертов, попало в зону сильного волнения. Из-за серьезного износа металлических конструкций и коррозии корпуса судно не выдержало ударов океанских волн, и в центральной части образовалась гигантская трещина, после чего паром начал стремительно разрушаться на глазах у очевидцев. Командование судна успело вовремя подать сигнал бедствия, что позволило избежать человеческих жертв. В ходе спасательной операции, развернутой в условиях штормовой погоды, все члены экипажа были успешно эвакуированы на подошедшие моторные лодки и катера береговой охраны. Власти Индонезии инициировали расследование в отношении судовладельца, так как, по предварительным данным, паром эксплуатировался с грубыми нарушениями норм безопасности и имел прогнивший корпус, не предназначенный для выходов в открытое море. 24 февраля бразильский город Уба, расположенный в штате Минас-Жерайс, пострадал от экстремальных субтропических ливней. Мощный атмосферный фронт за короткое время принес аномальное количество осадков, что спровоцировало мгновенный разлив одноименной реки Уба. Выйдя из берегов, бушующие потоки воды ворвались в центральные кварталы и низинные жилые районы, превратив городские улицы в полноводные и опасные реки. Сила течения была настолько велика, что потоки воды с легкостью подхватывали и уносили десятки припаркованных автомобилей, превращая их в груды искореженного металла, которые впоследствии застревали под мостами и в узких переулках, создавая дополнительные заторы для воды. Разгул стихии парализовал жизнь города. Затопленными оказались сотни жилых домов, торговых точек и объектов муниципальной инфраструктуры. В ряде районов уровень воды поднялся до окон первых этажей, заставив жителей искать спасения на возвышенностях и верхних ярусах строений. Масштабные наводнения привели к массовым отключениям электроэнергии и связи, а также к повреждению систем водоснабжения, существенно осложнив координацию спасательных действий. Отчеты властей не содержат данных о погибших, однако поисковые группы продолжают обследование наиболее пострадавших зон в поисках возможных пропавших без вести. Сегодня в Убе сохраняется режим чрезвычайной ситуации.
Хотя интенсивность дождя к исходу суток снизилась, почва в регионе остается переувлажненной, что создает условия для возникновения оползней на склонах, окружающих город. Метеорологи предупреждают о сохранении нестабильной погоды в штате Минас-Жерайс до конца недели, призывая население низин оставаться в безопасных местах и не пытаться пересекать затопленные участки, так как уровень воды в реке Уба все еще остается на опасных отметках. – 22 февраля вблизи города Джейхан в турецкой провинции Адана в разгар мощного грозового фронта над городом сформировался торнадо. Вихрь возник в вечерние часы, когда на южной провинции Турции обрушился активный циклон, принесший экстремальные ливни и сильный ветер. Огромная воронка спустилась из облаков и прошла через жилые кварталы и промышленные зоны Джейхана. Разрушительная мощь торнадо нанесла серьезный урон городской инфраструктуре. В нескольких районах города сорваны крыши домов, выбиты окна и повалены деревья. Особо тяжелая ситуация сложилась с электроснабжением. Вихрь повалил несколько опор линий электропередач, что привело к массовым отключениям света в Джейхане и близлежащих селах. По данным властей, обошлось без человеческих жертв, однако несколько человек получили легкие травмы. Метеорологи отмечают, что возникновение торнадо в провинции Адана связано с резким температурным контрастом между прогретым Средиземным морем и холодными воздушными массами, пришедшими с гор Тавр. Жителям рекомендовано сохранять бдительность, так как в Южной Турции сохраняется нестабильная погода с риском образования новых грозовых очагов. – 23 февраля один из самых засушливых регионов планеты, чилийская пустыня Атакама, столкнулся с последствиями редчайшего для данных мест метеорологического явления. На засушливое плато обрушились экстремальные ливневые дожди. Аномальные осадки, начавшиеся в высокогорных и предгорных районах Анд, спровоцировали формирование разрушительных селевых потоков и внезапных паводков, к которым инфраструктура региона оказалась практически не готова. Эпицентром стихийного бедствия стал населенный пункт Инка-де-Оро в коммуне Диего-де-Альмагро, где бушующие потоки грязи и камней ворвались в жилые кварталы, превратив улицы в непроходимые заводи и разрушили постройки. Согласно оперативным данным Национальной службы по предотвращению и ликвидации последствий стихийных бедствий, от удара стихии пострадали около 240 человек, из которых 60 были экстренно эвакуированы и размещены в пунктах временного пребывания. Разгул стихии парализовал транспортную сеть региона. Масштабный исход грунта привел к полному перекрытию стратегически важной автодороги С-17, фактически отрезав ряд поселений от внешнего мира и прервав наземную связь между ключевыми узлами Атакамы. В пострадавших районах зафиксированы масштабные аварии на объектах жизнеобеспечения. Из-за повреждения насосных станций и обрывов ЛЕП тысячи жителей остались без питьевой воды и электроэнергии. В связи с критической гидрологической обстановкой власти Чили официально объявили желтый уровень тревоги, инициировав масштабные эвакуационные мероприятия в зонах, подверженных риску повторных селей. Синоптики предупреждают, что атмосферная нестабильность в высокогорье может сохраниться в течение ближайших 48 часов и призывают население строго следовать указаниям экстренных служб, не пытаясь пересекать затопленные участки дорог. На севере штата Техас и в прилегающих районах Оклахомы зафиксирован огненный торнадо. Вращающийся столб пламени, поднявшийся в небо на высоту нескольких сотен метров, возник в эпицентре масштабных природных пожаров, которые в середине февраля охватили южные Великие равнины США. Раскаленный воздух над очагами возгорания вступает в реакцию с порывами ветра, создавая самоподдерживающийся вихрь, который с огромной скоростью разносит горящие обломки на сотни метров вокруг, провоцируя новые возгорания. В Северном Техасе сохраняется красный, высший уровень пожарной опасности. За последние 48 часов огненные вихри стали причиной уничтожения нескольких жилых ранчо и сельскохозяйственной техники, которые оказались на пути вращающегося пламени. Ученые из Техасского университета отмечают, что интенсивность огненных торнадо в 2026 году является беспрецедентной и требует пересмотра моделей прогнозирования экстремального поведения лесных пожаров.
23 февраля жители северо-западной провинции Катамарка в Аргентине в высокогорном районе Аконкихо наблюдали мощный торнадо. Появление торнадо в этой части страны, характеризующейся сложным горным рельефом Анд, считается крайне редким событием и вызвало настоящий переполох среди местного населения. Огромная воронка опустилась из грозового облака в дневные часы, медленно перемещаясь по открытой пересеченной местности. Разгул стихии произошел в условиях резкой атмосферной нестабильности, вызванной столкновением горячих воздушных масс из региона Гран-Чако с холодным фронтом, пришедшим со стороны гор. По сообщениям гражданской обороны провинции Катамарка, торнадо прошел в основном по малозаселенным территориям и пастбищам, что позволило избежать массовых разрушений жилого фонда. Тем не менее, вихрь нанес ощутимый ущерб сельскохозяйственной инфраструктуре. В районе Аконкихи зафиксированы повреждения ограждений, срыв кровли с нескольких фермерских построек и поваленные деревья, преградившие дороги. В некоторых секторах департамента Андальгала прохождение торнадо сопровождалось крупным градом и интенсивным ливнем, что привело к кратковременным перебоям в подаче электроэнергии из-за падения веток на линии передач. Официальных данных о погибших или пострадавших не поступало, что специалисты связывают с удаленностью траектории вихря от центральных кварталов населенного пункта. – 23 февраля остров Кипр пострадал от мощного конвективного шторма, который принес с собой аномально крупный град и нанес серьезный урон аграрному сектору в нескольких регионах. Основной удар стихии пришелся на прибрежный муниципалитет Паралимни в свободной части провинции Фомагуста, а также на горный поселок Литродонтос в районе Никосии. Размер отдельных градин в районе Паралимни достигал величины грецкого ореха, что привело к повреждению теплиц, пластиковых покрытий и ирригационных систем на фермерских полях. В Литродонтосе град буквально застелил дороги и дворы плотным белым слоем, сделав движение транспорта на крутых склонах крайне опасным. Разгул стихии нанес сокрушительный удар по урожаю сезонных культур, которыми славится регион Кокинахория. Фермеры Паралимни сообщают о массовом уничтожении посадок картофеля и открытых плантаций клубники. В Литродонтосе серьезно пострадали оливковые рощи и миндальные сады, находившиеся в фазе раннего цветения. Эксперты отмечают, что столь интенсивные градовые штормы в конце февраля становятся все более частым и непредсказуемым явлением для острова. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.